Ребятки, всем привет! Появилось у меня свободное время. Я даже, честно, не знаю, как назвать свой канал, потому что на моем канале видео по разным направлениям. То я снимаю авторазборки всякие, то свою мототехнику. Вот. А сегодня, вообще речь пойдет по другой специализации. Вот. Вот это вот такая вещь, конечно, ничего нового я вам не открою, но многие уже, видя эту вещь, не знают, что это такое, так как, в нашем времени сейчас появились более современные обогреватели, всякие дуйчики всевозможные с выставлением там времени, температуры. Вот. Но эта вещь проста и примитивная. А как говорится в технике нашей, чем проще, тем надежнее, согласитесь со мной. Вот. Не буду я занимать много вашего времени, можно долго разглагольствовать по этим каминам, по всяким обогревающим предметам. Вот. Состоит этот камин, просто какие-то взяли две пластины обычные, использовали их, загнули в качестве ножек. Вот. Две пластины просто. В общем, на это минимум затрат, можно где-то покопаться и найти их, оно ничего не стоит. Вот. Асбестовая труба, называется вот эта вот вещь. Она работает в этом камине как теплоотвод или теплообменник, можно так сказать. Вот. Она нагревается и распространяет по комнате тепло. А нагревается эта вся вещь от вот этой вот проволоки. Вот эта вот проволока, точное вам сечение не скажу, чтобы не обманывать вас. Не знаю. Кто знает, так вот, тот поймет. Вот. И зависит производительность этого камина от толщины вот этой проволоки и количества намотанных витков по длине этой трубы. Вот. Также производительность зависит, если вы возьмете эту трубу, например, длиннее, толще проволоку, количество витков. Но стоит помнить, что все вот эти модернизации будут сказываться на вашем электросчетчике. То есть, если вы накрутите этой проволоки толстой, то счетчик будет у вас там мотать вот так вот. Что сейчас, не очень хорошо, так как электроэнергия стоит ни копейки. Вот тут, я тоже, честно, не я делал этот камин. Нашел, думал, что это такое. Это, я так понимаю, как заземление, типа. Болт стоит и в ножку, не знаю, это такое. Я когда-то делал такой камин, не делал я заземление. Вот. Что еще сказать? Еще можно улучшить производительность этого обогревателя установлением вот сюда, например, какого-то маленького такого вентилятора, чтобы его направление потока воздуха было вот туда в трубу. Он, конечно, и так будет гореть, но с вентилятором будет это как современные дуйчики. Там принцип тот же, только нету асбестовой трубы. Просто у вас греется труба, греется проволока, она красная становится в темноте, когда смотришь на нее, она накаляется. Вот сюда дует вентилятор, отсюда выходит воздух, и у вас будет тепло. Еще хочу напомнить, если вы заинтересовались вот этим камином, то следует соблюдать правила безопасности. Так как, не дай бог, если вы будете идти и споткнетесь об этот камин, во-первых, вас может ударить электротоком, а во-вторых, вы получите ожог, что будет далеко неприятно. Вот.
Так что, ребята, я вам еще скажу, что я создал свой канал не для заработка денег, не для лайков, ничего. Просто, чтобы делиться с вами. Ну, как бы, те лайки, что вы мне ставите, мне от них ни холодно, ни жарко. Я здесь на канале не с этой целью. Вот. Так что рад был вам помочь. Только вот занимаюсь этим каналом. Времени не особо есть, так как работа постоянная. Вот. Ну, а так всего хорошего. До новых встреч.